Добрый день! Если вы смотрите это видео, наверняка вы ищете себе массажное кресло. Если вы ищете его для дома, то наверняка вы столкнетесь с проблемой в том, что все массажные кресла очень крупногабаритные. Массажное кресло Smart 2 идеально подходит для домашних условий. Это кресло уникально тем, что в нем все замещается как с идеей технологии массажа, так и обычной домашней мебели. В нерабочем состоянии оно можно эксплуатировать его как обычное домашнее кресло. Кресло вращается вокруг своей оси. Пуфик можно использовать как просто как приставку для кресла, чтобы можно было положить сюда чашку чая, журнал и просто наслаждаться отдыхом. Для массажа вы можете использовать весь этот комплекс. В частности, пуфик мы можем привести в положение для игр либо стоп, в зависимости от того, что вы хотите. Если мы говорим о кресле, то в данном кресле пульт очень удобен в том, что он прячется под локотник, Также можно его взять и использовать в массаже. В кресле есть четыре программы массажа. Массаж на всю спину, массаж верхней части спины, массаж области поясницы и массаж синхронной музыки. Об этом чуть позже. Помимо программ массажа вы можете использовать индивидуальные типы массажа для вашего тела. Роликовый массаж, разминающий, поколачивающий и совмещенные массажи. Поколачивание с разминанием. Если вы хотите сделать массаж на конкретную точку вашего тела, вы можете воспользоваться кнопками спот. Допустим, выбрали массаж. Итак, включаем кресло. И выбираем тип массажа. Допустим, разминание. Сразу идет массаж в области спины и ролики постепенно опускаются. Массаж идет на всю спину. Допустим, у вас хочется делать массаж в области шеи. Нажимаем кнопку вверх. Ролики поднимаются в нужное положение. Отпустив кнопку, мы зафиксировали ролики в данном месте и мы получаем массаж. Также с помощью пульта вы можете регулировать интенсивность массажа, можете задавать расстояние между роликами, этим самым обеспечивая массаж всех мышц спины. И отдельная кнопка отвечает за пульсирующий массаж в области бедер. Вы можете управлять вручную движением роликов с помощью стрелок. Если вам нужно остановить ролики в каком-то конкретном месте, нажмите кнопку Spot. Изюминка данного кресла заключается в том, что помимо расслабления вашего, ваших мышц, вы можете расслаблять еще ваш слух. В подлокотник вы можете встроить MP3-плеер, нажав кнопку. Через кнопки, которые встроены в спинку кресла, вы можете слушать отопляющую музыку. С помощью MP3-плеера вы можете вывести любую музыку, Нажав кнопку синхронного массажа, получать массаж синхронной музыки. И в конце хотелось бы отметить основные плюсы массажного кресла Smart 2. Первое. В массажном кресле Smart 2 пуфик для массажа ног можно использовать отдельно от самого кресла. Как в других креслах, такой возможности нет. Второе. В кресло встроена система мультимедиа. При подключении аудиоисточника можно слушать расслабляющую музыку. Третье. Кресло очень удобно в использовании в домашних условиях, так как идеально фиксируется домашний интерьер, вращается вокруг своей оси и в нерабочем состоянии используется как обычное домашнее кресло. Четвертое. Данное кресло обладает всеми функциями, которые присущи креслам VIP-класса, при этом очень доступны по цене. Массажное кресло Smart 2 – идеальный выбор для вашего дома.